Вот эта чина желтая очень хорошо после перенесенных пневмоний, что сейчас очень актуально, потому что многие переболели пневмониями, и чтобы ткани легких привести в норму, собирайте вот эту чину желтенькую. Чина луговая или чина желтая – ценное лекарственное растение. Это эффективное мягко действующее средство для лечения заболевания дыхательных путей. Применяется в качестве отхаркивающего средства, в том числе в хронических случаях и при обострениях. Рекомендуется она для лечения бронхитов, туберкулеза, гнойного воспаления легких и бронхов, при простудном, неврогенном кашле и кашле курильщика. При регулярном применении чины рецепторы дыхательных путей и в целом вся нервная система успокаиваются. Поэтому растение применяется в качестве седативного средства для избавления от бессонницы и боли в сердце. Помимо этого, настой чины луговой применяют для остановки диареи, лечения болезней органов выделительной системы, колитов, гастритов, язвы желудка. Полезные свойства чины разнятся в зависимости от того, из какой части растения приготовлен препарат. Сама трава обладает успокаивающим и отхаркивающим действием, а корни содержат вяжущие вещества и нутриенты, благотворно влияющие на сердечно-сосудистую систему и мускулатуру внутренних органов. Сегодня я собираю траву, а вот корни копают перед заморозками, корни я не заготавливаю. Давайте рассмотрим наше растение. Это многолетник, довольно высокий. Стебель сильно ветвистый, ползучий, может даже опутать рядом стоящие растения. Найти ее можно абсолютно везде. Это и леса, и луга. Заготавливаем всю траву в период ее цветения, до начала плодоношения. В отличие от чины посевной и других видов чин, в луговой не обнаружено ядовитых компонентов. И все же в период плодоношения, когда появляются семена, она может представлять опасность, как и все бобовые. Сушится отлично и без применения температуры. Интересна чина и по химсоставу. В ней много протеина, клетчатки. В траве содержится каротин, витамин А, сапонины, горечи. В момент цветения очень много витамина С. Также кемферол и квертицин. Много незаменимых аминокислот. Чина накапливает в себе больше всего калия и кальция. Содержит также фосфор, натрий, серу, магний, и другие микроэлементы. Основные действующие вещества – это флавоноиды. Чина повышает противоопухолевую активность лимфоцитов людей, страдающих онкологическими заболеваниями. Как источник антиоксидантов входит в сборы для повышения иммунитета. В составе чины есть феруловая кислота. Вот она несет противовоспалительные, антиаллергические, гепатопротекторные, противовирусные и антибактериальные свойства. Благодаря большому количеству рутина и других гликозидов, чина имеет выраженный противоотечный и обезболивающий характер. Кофеин и его кислота, которые содержатся в листьях и стеблях растения, положительно влияют на деятельность мозга, увеличивают умственную работоспособность и при этом не повышают давление. Томский медицинский институт проводил клинические и экспериментальные исследования отхаркивающих свойств чины.
Отвар из растения действует мягко, без побочек. Таким хорошим отхаркивающим свойством обладает мать-мачеха, багульник, семена аниса, солодка, термопсис и наша красавица луговая чина. Поэтому она входит в грудные сборы для лечения хронического бронхита, туберкулеза легких, даже абсцессов дыхательных путей, после перенесенных пневмоний. Так что чина луговая растение сильное в этом плане. Также настойки, настои и экстракты из чины применяют при повышенной нервной возбудимости, сердечных неврозах, гипертонии, так как чина снижает давление, при климаксе. Водный настой из семян используют для лечения полового бессилия и расстройств желудка. Также получены хорошие результаты при лечении нефритов, заболеваний мочевого пузыря, почек. Далее я вам приведу рецепты настоя из травы и отвара из корней. И на этом, наверное, буду с вами прощаться. До новых встреч, до новых растений. Ну, нет у нас пока грибов. Пока-пока.